Дикие лошади умоляли мужика спасти своего брата. Мужик на экскаваторе ехал на работу, когда две дикие лошади выскочили из ниоткуда. Одна рванула вперед, будто показывая путь, другая рисковала жизнью, встав перед машиной. Их глаза кричали о беде. Мужик растерялся, но вспомнил. Животные зря не мешают. Он поехал за ними. На склоне горы он увидел. Третья лошадь застряла в узкой каменной щели, беспомощно глядя в небо. Все ясно. Они звали на помощь. Мужик понял, что один не справится, и позвал друзей. Вместе они обвязали камень веревками, зацепили за машину и сдвинули глыбу. Лошадь вырвалась на волю. Она не убежала, а смотрела на спасителей с благодарностью. Поставьте лайк, если верите в такие чудеса.